Всем добрый вечер, друзья мои. Итак, я решила начать новый цикл «Заговоры моей прабабушки». Я хочу вам подарить их. Но я хочу вам сказать, что в том виде, в котором мне передано, я передавать не имею права. Я могу передать только на другом языке, но если только на армянском языке, только немножко видоизмененном. От этого сила заговора не теряется. Просто я добавляю определенные элементы свои. И объясню почему. Потому что в том виде, в котором этот заговор мне передан, я не имею права никому передавать. Один раз в жизни я передала заговор своей прабабушке одной женщине. У нее никак не шла торговля. Она старалась, а потом какая-то другая женщина, в общем, рядом сняла этот павильон. Вроде у нее товар не особый, но все начали идти к ней, а у нее просто все остановилось. Ее просто буквально не замечали. Тут у меня рыжик ходит. И она попросила у меня помощи. Мы с ней работали, и я для легкости, чтобы быстрее у меня получилось, я ей дала просто заговор своей прабабушки. На армянском языке она записала, ушла и начала делать. Начала читать, у нее все пошло, все прекрасно, хорошо, все получилось. Но я за то, что передала, скажем так, родовую силу, я очень жестоко за это расплатилась. Не буду говорить как. И я поняла, за что я получила. И больше я именно напрямую не передаю. Если только немного переделать, немного добавить чего-либо и передать. Это мое семейное, естественно. Но в любом случае оно должно быть чуть видоизмененное. Как этот заговор вообще я узнала? Я узнала этот заговор, когда мне было, 9 лет где-то так. 8,5-9 лет. Во-первых, в более младшем возрасте я видела, как моя бабушка учит маму этому заговору. Прабабушка. Но она моя бабушка, они мои бабушки все, поэтому я так и называю. Она сказала, что этот заговор можно учить только через мужчину. То есть между вами должен сидеть человек мужского пола. И этот мужчина должен быть либо такой юродивый, знаете, глупый, то есть не понимающий, да, неразумный, либо маленький. И они положили между собой моего двоюродного брата. И бабушка говорила, а мама повторяла. Я тогда слушала, мои уши включила, чтобы послушать, но я не запомнила ничего. Если не дано человеку, если кто-либо когда-либо ходил к ведьме, то знает, что бы ни говорил человек, не начитывал, даже если вы в этот момент слышите эти слова, потом вы не запоминаете, они уходят. Уходят, потому что за знание должна быть плата. Вот поэтому, чтобы вы не платили за эти знания, вам это нельзя. Не положено, вы не запоминаете. И я, естественно, не запомнила. Я была слишком маленькой, чтобы такое запомнить. Но потом в мамином блокноте зеленом, такой имитация чешуи змеи, в этом блокноте я нашла эти заговоры, много заговоров. Потом я нашла тетрадь старинную. Потом я нашла такую с коричневым переплетом толстую тетрадь, откуда я очень много для себя взяла. Я прочитала и выучила наизусть. За то, что я влезла куда не нужно, я тоже поплатилась в детстве. Заболела очень сильно. Но после этого моя энергия привыкла к этим силам, я бы сказала. Они, видимо, поняли мое упорство и перестали меня наказывать. Просто начали учить. Я слишком рано влезла, куда не надо было влезть. Пока еще мне, понимаете? Но я влезла.
Но раз уж я влезла, и они увидели мое вот рвение мое, перестали меня наказывать. Но почему я должна видоизмененно это все передавать? Это опять же мне дано на подсознательном уровне, мне донесли, что если ты хочешь передать, передавай, но не так, вот не слово в слово, как там есть. Теперь, это очень сильная работа и очень простая. У деревенских ведьм очень много простых работ, но очень сильных. И поэтому я вам дарю эту работу. Я, знаете, деревенские ведьмы оставили нам огромное наследие. И, может быть, я сегодня даже несколько ритуалов моей прабабушки вам передам. И это огромное наследие во многом аскетичная, простая. Нет, есть и сложные работы. Но, знаете как, не от сложности зависит. Где-то нужно чуть посложнее делать, так надо. Где-то можно попроще, но это ничем не слабее. Так вот, вот этот ритуал очень простой. И здесь много чего не нужно. Здесь нужна одна свеча, одна булавка. Вот. Которую вы потом прикрепите к своей вещи, ну, которые носите. Желательно, чтобы она была на вас. Если невозможно это делать, то есть вы начитываете, закрепляете на следующий день, просто хотя бы положите под подушку, где вы спите. 3 ночи кряду или 3 заката вы должны начитать этот заговор, зажигать свечу, начитывать много раз. 12 раз, 20 раз, пока вы не перестанете зевать. Когда моя бабушка зевала, я говорила, ой, блин, притворяется. Вот прям сидит, аж рот открывается сам по себе. Но потом, когда я сама начала делать читать этот заговор, до такой степени, вот я сейчас буду вам читать, передавать, я не смогу спокойно это сделать. Это не получится. Даже когда я переписываю этот заговор, я зеваю жутко. Через эту зевоту будет выходить вся эта отрицательная энергия. И вы увидите, что будет с теми людьми, у которых есть к вам зависть. Явная зависть, скрытая зависть. Вы увидите. Кстати, вчера еще только мы провели возврат и воздаяние. Уже много людей написали, что со мной провели этот ритуал. И у тех людей, у которых они просто не ожидали, такие пошли жуткие вещи. У кого-то там кран прорвало, соседи потопили и все такое. И она говорит, я даже не ожидала от этого человека, но когда она мне позвонила с такой злобой на меня, как будто это я, как будто подсознательно они чувствуют, что это оттуда идет удар, понимаете? Вернулась. Так вот, как только у меня начинается усталость, настроения нет, злость какая-то, раздражительность, это с глаз. Точно такое же может быть и у ваших детей. Но вашим детям это провести нельзя. Единственное, что то есть я могу вам пойти навстречу, это вам подарить, скажем так, грубо говоря, подогнанное под обычного человека, чтобы для вас это было безопасно. Но для ваших детей это читать нельзя. Вашим детям, что можно читать, я уже вам давала этот ритуал. И много ритуалов. Итак, вот вы чувствуете, что на работе начались какие-то непонятные такие конфликты, что дома что-то вы начали злая, раздражительная, головные боли ни с того ни с сего, какая-то остановка финансов, чуть не упали, не разбили лицо, ну что-то происходит непонятно, вещи там падают или рвутся, чашки разбиваются, самочувствие хреново, в общем, что-то нехорошо. С глаз. С чем-то поделились в интернете, что-то показали, где-то отдыхать. И обязательно испоганится. Поэтому берете
3 заката к ряду начитывайте этот заговор, прикрепляйте булавку, не снимайте булавку. Следующий закат, снимайте эту булавку, начитывайте снова, прикрепляйте. И вот так 3 ночи к ряду. Последний раз, когда прикрепили эту булавку, оставьте 3 дня, не стирайте эту вещь. Ну, можете носить, можете не носить, неважно, отложите. И все прямо рукой снимет. И капризы детей, и состояние плохое, ругань дома, и все что угодно. Итак, что нужно делать? Я не могу так показать. Ну, в общем, на рубашку. Ну, давайте вот так. Рубашка это, майка, там, халат, неважно. Вещь, которая на вас. Вот на вещь. Вот так проводите на вещь, на руку, по-разному. Значит, трете вот этой булавкой, да? Значит, на руку наносите, на ногу, на вещь, вот так трете, читаете. В конце 3 раза проводите по губам вот так и закрепляйте на майку. К чему свеча? Свеча нужна для того, чтобы дать энергию тем духам, которых вы вызываете для этой работы. Когда вы начитали, назевались просто от души, все это вышло, аж все, идете, моетесь там, я не знаю, протираете нос, потому что это невозможно. Это вся гадость через вас выходит, через зевоту. Свеча должна догореть, свечу просто выкиньте. Здесь не откупается никак. Теперь смотрите. Каждый раз, начитывая, когда я буду говорить, точно так же вам нужно, не обязательно в этом месте, можете в другом месте, периодически поплевывать так, в сторону, потому что вы фильтруете эту отрицательную энергию через ваше вот это вот энергетическое тело, оболочку. Она выходит через тело, через зевоту, слезы, и вот вы выплевываете. Для чего вот это вот чур меня, чур и так далее? Это выплевывать вот эту отрицательную энергию, которая фильтруется через ваше тело. Итак, начнем. Давайте я вот здесь не буду показывать, но я буду все время вот так, значит, касаться кончиком вот этой иглы, острием, да, тело и вещи, которые на мне. Но я буду жутко зевать, потому что я знаю, что у меня есть глаз, и он всегда есть постоянно. Он очищается, снова есть. Я человек общественный, мой дом, украшения, мои книги, все это на виду. И это все видно. Естественно, это все вызывает зависть, ненависть. Да и вообще могут сглазить просто. Даже люди, которые плохо к тебе не относятся, просто резко: ой, как хорошо. И вот эта вот резкая энергия, которая исходит от человека, это вот энергия удивления, что ли, я не знаю, она тоже может ударить по твоей вот этой энергетической зоне. И, естественно, на некоторое время тормозить твои дела. Ну и даже не тормозить, усталость постоянная, нет настроения. У кого-то больше это проявляется, у кого-то меньше, но это есть сглаз. Относитесь к этому серьезно. От сглаза много людей погибло и умерло. Понимаете, почему-то всем кажется, что с глаз снять это элементарная там ерунда какая-то. Нет. Много людей погибло из-за сглаза, потому что посмотрели не так на его машину. Много людей умерло дома, внезапно сердце остановилось, потому что на дом смотрели с завистью постоянно. Так что сглаз унес на тот свет очень много людей. Теперь я буду начитывать, но я буду зевать жутко. Поэтому я периодически буду останавливать, как бы приводить себя в чувство и дальше продолжать. Невозможно это читать спокойно, нереально. Это очень сильная вещь. Итак, начнем. Глаз выколю. Кто меня сглазил, Алис урочил, черную зависть ко мне направил. Кто меня сглазил, тому глаз выколю, не встать ему с места. Иглами его тело мучаю, ярым огнем его сжигаю. Началось. Ой, кошмар. Это нереально, я бы с радостью вам передала.
Это ужас. Я уже назевалась, пока я переписывала. Сейчас еще не так сильно. Его сон и покой я отнимаю, глаз выколю, завистнику супостату, пеплом его голову посыплю. Какой ужас. Чтоб тебе белого света не видать. Мужик ты Алибаба, чтобы еда тебе ядом стала, вода уксусом, а дерьмо твое твоим же ногам прилипло. Глаз выколю тому, кто меня сглазил да сурочил, сам себя похороню. Тут заклинаю. И бабка моя... Ой. И моя бабка это называла молитвой. Твою дивизию. Молитва. Еще раз. Глаз выколю. Кто меня сглазил, Алю сурочил, черную зависть ко мне направил. Кто меня сглазил, тому глаз выколю. Не встать ему с места. Ой, ужас. Ой, иглами его тела мучаю ярым огнем. Его сжигают. Вы тоже будете зевать, когда будете слушать или повторять просто за мной, ну, подсознательно. Его сонный покой отнимаю, глаз выколю, завистнику супостату. Пеплом его голову посыплю, чтоб тебе белого света не видать. Мужик ты, Алибаба, чтобы еда тебе ядом стала, вода уксусом, а дерьмо твое к твоим ногам прилипло. Глаз выколю тому, кто меня сглазил да сурочил, сам себя похоронил. Заклинаю. Сейчас, секунду. Ой, я извиняюсь, но не могу по-другому. Все последний раз читаю, и мне кажется, уже все. Ой. Я это читаю своим домочадцам иногда, когда начинаются головные боли и так далее. Недавно выезжали, такой случай, и вернулась жуткая головная боль. Потому что поехал красиво одет и все такое. И там в такое общество, что ой, ну привет, как ты выглядишь, свежий такой весь, помолодел. И все, вернулся, и голова болит, глаза болят. Трындец. С большим скандалом взяла, начитала. Он боится этого, потому что как только читаю, все проходит. И он говорит, иди отсюда, ведьма. Ну вот. Знаете, буквально через... Вот как начала читать, зевать, прям аж слезы текут, не могу. И буквально через, наверное, минуты 7-8 абсолютно все прошло. Краснота глаз, все, что вот есть, просто прошло. Потом узнаем, один человек чуть в аварию не попал. Вот этот день. Уж не знаю, что они там говорили между собой за его спиной, но это факт. Давайте еще раз. Ой, извиняюсь. Это невозможно просто. Глаз выколю, кто меня сглазил. Алису урочил, черную зависть ко мне направил. Кто меня сглазил, тому глаз выколю. Не встать ему с места. Иглами его тело мучаю ярым огнем. Ой, его сжигаю. О, суки, сколько на мне этого сглаза. Его сотни... Ой, его сон и покой отнимаю, глаз выколю, завистнику супостату пеплом его голову посыплю. Чтоб тебе белого света не видать, мужик ты или баба, чтобы еда тебе ядом стала, вода уксусом, а дерьмо твое к твоим ногам и прилипло. Глаз выколю тому, кто меня сглазил да сурочил. Ой, сам себя похоронил. Заклинаю. Ну все, ой, все последний раз. Глаз выколю, кто меня сглазил, Алису урочил, черную зависть ко мне направил. Кто меня сглазил, тому глаз выколю, не встать ему с места. Иглами его тела мучаю, ярым огнем его сжигаю.
Его сон и покой отнимаю, глаз выколю завистнику, супостату, пеплом его голову посыплю. Чтоб тебе белого света не видать, мужик ты или баба. Чтобы еда тебе ядом стала, вода уксусом, а дерьмо твое к твоим ногам и прилипло. Глаз выколю тому, кто меня сглазил да сурочил. Сам себя похоронил, заклинаю. Ой, все, не поверите, у меня такая тяжесть была в голове, прошла полностью. Но я продолжу все-таки. В конце не забудьте 3 раза по губам пронести вот так вот. И, значит, закрепить. И 3 ночи, 3 заката к ряду это сделать. Каждый раз свеча должна догореть, его потом выкиньте. Я, наверное, целую серию заговоров моей бабушки выпущу все-таки. Потому что я считаю, что пора это делать. Ну, еще раз говорю, я добавлю немного и видоизменю. От этого сила не потеряется, но хотя бы я сильно не буду наказана. Вот так правильнее. Всем удачи!